Zombie Apocalypse. Доброго денечка или вечерочка, да и просто хорошего настроения. С вами Zip, сегодня у нас на канале новая игра. Она называется Werewolf The Apocalypse's Earthblood. Earthblood. Короче, как-то так называется, не кидайте в меня английскими шапками, потому что английский я знаю, откровенно говоря, плохо. Несмотря на то, что в одной из демо-версий игры, а именно... Нарита Бой, я делал перевод, но там помогал мне очень сильно словарик. Да, такой маленький словарик, вот, ну, в общем, вы поняли. Короче, это игрушка про чувака, который... вот он, собственно, персона, что я буду рассказывать. Я думаю, что сюжетная линия будет по ходу игры понятна. У игры неплохие отзывы, но есть достаточно много негатива. А негатив, по большей части, сказывается на том, что... Люди отмечают плохую физику, там какие-то там графические элементы не очень прорисованы, хотя Unreal Engine должен выдавать круто, но как его использовали, мы сейчас и проверим, и посмотрим. Не буду затягивать вводную часть, чтобы вас не шокировать, вы уже наверняка слышите, что саундтрек достаточно хороший, я очень сильно надеюсь, что за него не будет никаких санкций со стороны YouTube, поэтому погнали. The Wild. The Weaver. And the Worm. Three primal forces from which the world Gaia springs. The Wild is creation, formless and abundant. The Weaver shapes, making order out of chaos. The Worm, whose purpose was to destroy the old, to make room for the new, went mad. Now, a force of corruption, feeding on greed, malice, and hate. It ravages Gaia. Through its unwitting accomplices, mankind, the balance between those three forces is long gone now. Insidiously, the Worm gains more and more ground every day, vitalized by the damage humans have brought to the Earth. We, the werewolves, remain. Born of man, beast, and spirit, we are the vindication of Gaia and the Wild. All right. They should be ready now. The best way to get Indran out of the region is to attack their bottom line. We have a plan to convince them there's no profit to be had here. Ludmilla, if you please. I've recently gained access to the system that controls all the on-site oil pumps. That's our target. We tamper with the pumps and send dummy data to the system to make them think their oil field has run dry. Will that really be enough? According to the internal files I got my hands on, they treat unprofitable sites like gangrenous limbs. They'll give this one the chop right away. Короче, у нас опять лысый. Лысого меняем на лысого. Это, конечно, хороший план. How do we go about this, Rotko? Who does what? Ludmilla knows the location, so she will take point. She'll infiltrate the site and connect Eve to their network, giving her access to their system. Once I'm hooked up, I'll only need a few minutes. But if something goes wrong, my wife ends up on her own in enemy territory. I don't like it. I'm going to be fine, Carl. We've been preparing this for weeks. We've calculated the risks. And if there's any sign of trouble, you and I go in and retrieve her. But I'd rather we stay covert. Ludmilla will have the easiest time on her own.
I'm heading out. I want to be done before daybreak. Take care of Adana while I'm away. I think she's going a little crazy all cooped up in here. Ну конечно, мы здесь во имя геи. She needs to learn that it's hers too. Очень прозвучало. We were young once too, remember? Take care of her while I'm out. Love you. See you soon. Короче, я в принципе понял, на что на из графики они ругались многие. Я посмотрю, что, ну, с текстурами, особенно человеческими, ну, особо как-то не заморачивались. Люди больше похожи на какие-то неоживленные фигурки, что ли. Ну, примерно как в Хитмане. Типа, что-то делают, как эти болванчики. А еще говорят, игра короткая. Вот так в упор надо подойти, прям вот так. Чтобы начать поговорить вот так. I understand. She's my sister, remember? Опять вот эти дебильные диалоги, непонятно, что он скажет. She's Adana's mother. I should be out there with her. I gave it a lot of thought. Her chances of success are better if she's alone. It's as simple as that. If things don't go as planned, you can tear through as much Endrin scum as you like to get her out. But for now... Мне вот интересно, кожа вот так, да, в представлении разработчиков выглядит? Rest while we wait. Просто вот возьмите сейчас на свою кожу, посмотрите, вот так она выглядит. А, вот эти дебильные диалоги я уже бомбил по этому поводу в этом... В Киберпанке, кто не смотрел, посмотрите обязательно, у меня... Ой, у меня так нимб над головой, я только сейчас заметил. Да? Не будем. Богохульничать, да? Короче, в Киберпанке была та же самая херня, там, блин, выбираешь варианты диалога, а он говорит совсем не то, что там написано. И вот сейчас то же самое было, вообще не то он сказал. На кой хрен так сделано? Зачем? Почему не было сделать... Так, чтобы, вкратце написать кусочек диалога, который он должен сказать, да? И потом развернутую фразу вы сейчас скажете. Ну, в Киберпанке примерно то же самое было. Нет, ни хрена там не так было. Просто ни хрена не так там было. И здесь то же самое. Я думаю, это не сильно нам устроит какие-то либо проблемы, и будет понятно все по ходу игры, поэтому вряд ли эти диалоги здесь основная часть. Хрен его знает. All I'm doing is pressing a button once Людмила gets me hooked up. Still got a ways to go before I can do much more than that. If I tried to breach their network, they'd be on us in a second. Она просто нервничает. Вот сделайте ставки, насколько будет похож диалог после того, как я нажму на это. Don't be so hard on yourself. Все нормально, тебе просто нужно больше практики. Ты в этом разбираешься куда больше или меня, или Ротка. Пипец просто. I know, but... Thanks. A little pep talk never hurts. But how are you doing? Talk to your daughter yet? No, not yet. I'm just heading her way. Да. Ладно, с физикой они, конечно, тут намудрили. О, еще и дочь, а тут, короче, все тут. Жена, дочь, сват, брат. Глаза как стеклянные. И моргает вообще бомбовски. Я, может быть, что-то не понимаю, или игру, может, не доделали? Выпустили их сырой, но... Ладно, хрен с ним, я придираюсь. Надеюсь, что сюжет меня зацепит. Говорят, тоже игра не очень длинная. Она должна учиться. Пусть проявит терпение. Как думаете, сильно будет отличаться? Don't worry, our work here is nearly finished. You'll be back at the Cairn with your friends before you know it. I know, but why'd you have to drag me out here in the first place? It's not like you've got me doing anything out here.
Да. Your mom wanted you to come along, so you could see what our field missions entail. They entail a bunch of bullshit. All we ever do is watch and take notes. We're not accomplishing anything. Language, young lady. And preparation is key. Know how your enemy will respond before you move. A foe stripped of surprise is fangless. Why didn't you go with Mom anyway? She's all alone out there. If something happens to her... I wish I could have. But Rodko wants us to keep a low profile. And there's no one better at that than your mom. Rodko's a dumb... Hey, that's your uncle you're talking about. Дядя. Короче, тут все. Ну да, точно, он же говорил, что это его жена, это сестра. And like I said, all that observation we were doing was minimizing the danger. Да. Все? Поспать? Поговорили, можно и поспать. Кахал. Кахал его зовут. Кахал Людмила. Helicopter just touched down on the site's landing pad. Отличный ракурс, ракурс камеры. ребятки, вы в каком смысле? Только что приземлился вертолет Эндрона. Эрон Дондона. Эрон Дондон. Откуда песня? Напишите в комментариях. Обстоятельства изменились. О, надо же. Маршрут охраны поменялись, настолько зон ушли в локдаун, в том числе и та, где Людмила. Но они не знают, что она там. Что будем делать? Зачем я начал читать диалог? Fortunately, she has already secured a terminal. She'll guide you to her location over the radio. Go now. Bring her back. There's no time to waste. My sister needs you. Как я уже говорил, Remember, stay out of sight. I'll open any door I have. Сейчас, минутку. Короче, как я говорил уже в первых сериях других игр, которые я начинал, первая серия будет всегда короткая, короче, чем обычные серийные последующие серии. Серийные последующие серии. Короче, вообще, что-то херню какую-то сказанул. Ну, в общем, вы поняли. Первая серия... Ух ты, как бликует, смотрите. Первая будет короткая, где-то минут около 40. Остальные серии уже будут в районе часа. Пока я не придумал смену формата. Нажмите C, чтобы Кхал перешел... Кхал. Можно его Кхалом буду называть? Дрога. Кхал Дрога. Кхал перешел в форму Люпус. Люпус. Скорость и размеры формы Люпус позволят красться незамеченным, но Люпус не может использовать технику. Кроме того, реагирует на зверя, если его заметят. А, это вот такая вот миленькая этот... Собачка. Ну, это волк, наверное, да? Понимаю. Знаете, что я сейчас вспомнил? Эти тоннели... И хедкрабс такой. Эйва? Прикольно. Взгляд сквозь барьер. Ух ты. Нажмите R, чтобы активировать взгляд сквозь барьер. А может быть как-то его поставить на Ctrl? Как в Хитмане было, а? Может на Ctrl, если ничего не будет, я, наверное, переставлю. Так удобно было. На R... Хер его знает. Так, терминал компьютера, вот он. Ну, понятное дело, первая миссия такая, более ознакомительная, куда идти, куда ходить. О, какой взлом, гляньте. Охренеть. Мощно.
Это прикол. Серьезно? Опять с ним говорить надо? Helicopter. Да. Shaking the guard, but still. So what mission to get? Ну, до свидания. Людмила, I'm on my way. Remember, stay out of sight. I'll open any door I have access to through their network. I've opened all the external ducts. I'm locked in the turbine room at the center of the site. You'll have to get here without being seen. The area you're passing through should be deserted right now, though. Door's locked. Ava? There's gotta be a terminal close by. Find it. Oh, and deactivate any cameras you see while you're at it. Что ж, отключаем повторно. Много времени не заняло, но... А, ну они меня заметили, наверное, потому что я Shift использовал, да? Сохраниться можно? Контрольная точка, перезапуск. Тут, короче, камера над головой, на самом деле, и нужно было ее тоже выключить. Людмила, we got a lot of company. The arrival of the Endron exec has changed their setup. Tell me where you are. Если контрольные точки будут сверхдалеко, но это будет очень сильно напрягать. He won't live long enough to raise the alarm. They sold their souls to Endron. They don't get any mercy. Hell of a time for a malfunction. I'll go check it out. Игра сохранена. Вот, надо отмечать для себя эти точки. Так, это что-то электронное. Значит, короче, игра полустелс на самом деле, но и потом в дальнейшем... И я так понимаю, что от боев мы никак не отвяжемся. А как же их отвлечь? Все спиной чудесным образом стоят, да? Ликвидация. Один из способов расправиться с ничего не подозревающими охранниками или штатскими. При этом ярость Кахала вырастет. Чем больше ярость, тем опаснее Кринос в бою. Тело тащить нельзя. Окей. Пускай лежит. Угу. Интересно, кстати, вот эта вот подсветочка. Слушайте, а может быть всех их порезать нафиг? Че бы нет? По-тихому, по-тихому. Он же сказал, жалости у него нету к ним. Там он один стоит, здесь больше никого нет. Ой. Классная подсветка, вот мне очень нравится, как она выглядит. Прям такая дикая какая-то. Арбалет, арбалет, удерживайте правую кнопку мыши, чтобы извлечь арбалет, и затем нажмите левую, чтобы выстрелить. Это мудрено как-то.
Угу. На С я нажимаю автоматически немножко не то, что нужно. А как присесть? Что ж, друзья, отдельного приседания здесь нет, нужно только вот так. Благо зарядов нету, можно сколько хочешь. Офигеть их там. Самое скучное, знаете, что? То, что они все стоят просто. Понеслась. Так, быстрые атаки, сильные атаки, атаки в воздухе, связаны. Связывайте быстрые атаки, сильные атаки и атаки в воздухе, чтобы создавать красивый комбо и копить ярость формы Кринос. Пока Кринос не прерван, будет применяться множитель ярости. Музыка вообще зачет. Уклоняйтесь от врагов. Уклонение в сочетании с быстрыми или сильными атаками вызывает новые атаки. Это неплохо, я вам скажу, слушайте. Такое мясо, ух. Нажмите 2, чтобы прыгнуть на охранника. Прыжок — особый прием, который расходует ярость. Прыгните на охранника, чтобы быстро убить его. Знаете, в чем прикол? Я пока что... Опа. Здравствуйте. Нажмите Q, чтобы переключать между мощной и быстрой стойками. Это уже что-то из этого. Из Ведьмака прям. А мне нравится. Пускай все недовольные. О, просто загнутся нахрен и не играют в эту игру. А мне нравится она. Серебро опасно для формы Кринос. Нанесенные серебром раны снижают максимальное здоровье до конца боя. Ого. И чё? А, ясно. Это будет жопа. Come on.
Нужно сразу вычленять вот этих вот. Которые серебром стреляют. Игра сохранена, это хорошо. Знаете, я что, сейчас нажимаю Q для того, чтобы стимпак взять. Знаете почему? Потому что в Star Wars именно эта комбинация клавиша дает стимпак. Немножко подтупливаю, ребят, вы уж извините. Я просто в восторге. Ставь лайк, дружище. Не знаю, как вы, я кайфанул. Нет никакой карты. Сейчас здесь босс будет, да, какой-нибудь? Нажмите, чтобы зафиксироваться на враге, нажмите кнопку под клавишей мыши, которая у меня ни хрена не работает. А, нет, нет, не то. Нажмите R, чтобы запустить безумие. No time to mourn. We need to go. Thank you.
Just reported back to base. Not that there's anything to report. No kidding. Though I guess we've got a special guest coming tonight. Yeah, an Endrin rep, no less. She should be here soon. You know they're hiring, right? Think you'd ever make the move to Endrin? Hey! What the... All clear, Dusk. We're good to go. Five years ago, I abandoned the woods of Tarker's Mill. I abandoned my cairn. Endrin killed my wife. I gave in to rage. The worm touched my soul. I had to leave my daughter. It was the hardest decision I ever made. And in other news, Endrin is joining the fight against global warming. The energy company today announced that their new biofuel will be hitting the market soon. This revolutionary new formula will be unveiled alongside the opening of their new headquarters in... This exile was my only choice. I'd become a danger to my pack. I often wonder what's become of them. Of Rotko, of Ava, of Adi. This is the closest I've been to Tarker's Mill in 5 years. How much time do we have before they notice the guards on the outside have gone quiet? They report in by radio every hour. That's our deadline for getting our hands on the explosives and getting out of here. Что ж, дорогие друзья, на этом, пожалуй, можно закончить данную ознакомительную серию, дабы она была не сильно длинной, но при этом достаточно интересной. Продолжение мы увидим уже, конечно же, послезавтра, как и обычно, каждые 2 дня у нас идет повторение игры. То есть, один день одна игра, один день другая игра. Ну, короче, как и было. Иногда выходит что-то дополнительное. Кстати, как вот Нарита бой, и рекомендую вам тоже посмотреть, ссылочка будет в описании. Хорошая, на мой взгляд, пока что, по крайней мере, то, что я вижу, игра и достаточно интересная боевая система, но она достаточно простая, то есть я не скажу, что прям что-то сильно замудрено, просто нужно привыкнуть к управлению. Первое впечатление неплохое, графика, музыка прям вообще улет. От музыки я такой кайфую, графика нормальная, средняя, ничего сверхвыдающегося, но при этом не сильно напрягает железо. Правильно? Значит, что? Значит, люди, которые играют на слабых компьютерах, типа, смогут вполне себе позволить данную игру. Ну, а вы пишите свое мнение обязательно в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали. Ну и, конечно же, обязательно оставляйте комментарии, я их обожаю. И колокольчик, да, вот это, чтобы он там дзинь-дзинь, куда вам нужно, чтобы все было ништяк. И вот это все, короче, все это вкупе помогает. Ни один блогер, ни один ютубер, никто бы не просил этого делать, если бы это не помогало в дальнейшем в развитии, понимаете, да, о чем речь. А и берегите себя, заглядывайте в мои соцсети, все ссылочки будут опять-таки тоже в описании. Всем удачи, пока-пока.